Доброе время суток всем. Ну вот я продолжаю рубрику «Мои будни на работе». Ну, как я уже говорил, наша организация приобрела несколько ТПшек по городу, и эти ТПшки обслуживает оперативно-выездная бригада ОВБ. Ну, периодически они ездят на осмотры, на переключения, и если появляются какие-то там замечания, какие-то дефекты, они все это скидывают в группу в WhatsApp, либо фотографии, либо видео. Ну и вот данный случай произошел на одной из вот таких вот отходящих ТПшек. Там они заметили, как реле контроля напряжения 6 киловольт гудит. Ну, они сняли короткое видео, конечно, но я, честно говоря, с этого видео ничего не понял. Понял что реле гудит. У нас есть одна отходящая подстанция на моей работе, где идут старые реле. Там такие реле есть, но чтобы вот так вот реле гудело, честно говоря, я не видел. Ну, вот такое вот реле контроля напряжения, и оно вот сильно гудит. Сейчас я включу видео, которое они прислали, усилю там звук, чтобы послушать, да, скорее всего, послушать, как оно гудит. И, может быть, какие-то релечки мне что-то подскажут. Все, слушаем и смотрим видеоролик, который прислала бригада ОВБ. Ну, вот такой вот шум в этом реле появился. Честно говоря, судя по тому ролику, который они прислали, реле гудит реально сильно. Потому что вот ту подстанцию, которую я обслуживаю, РП-5 у нас есть, там, конечно, реле гудят, но не так сильно. Поэтому, объяснить данный дефект как бы никто не смог. Поэтому спрашиваю у опытных релейщиков, у своих зрителей с моего канала, почему может так гудеть реле, почему именно вот так вот оно гудит. Если кто-то там сможет дать какие-то объяснения, с удовольствием передам своим релейщикам, и может быть они устранят данный дефект. Ну а может быть здесь уже замена реле, и на этом как бы разговор окончен. Ну вот такие вот непонятки возникают на отдаленных подстанциях, и бригада ОВБ присылает иногда вот такие материалы для, так сказать, размышления, обсуждения и, как сказать, как эту проблему решить, так сказать, с проблемами. Ну ладно, если будут еще какие-то моменты, связанные с моей работой, буду обязательно снимать ролики и выкладывать для своих зрителей. Ну а сейчас всем спасибо, до свидания, пока-пока.